Добрый вечер, что Николай, не говорит. То есть, вообще, просто конференцию продолжает водить команда Интерабака и Триста Славича. У вас как волейбук, несколько лет по тем, как мы переходим в экзамен, жив вместе. Ну, по игре, я думаю, что все довольны, прошли в следующий круг. Игра, как и все, непростая. Наверное, важно было э, понимать ребятам, что то преимущество, которое есть, оно, конечно, есть это преимущество, но нужно играть с крыльями старались, забили два мяча. Были ошибки, они во всех играх есть. Главное, что прошли дальше. Василий, прошу ваше запитание, коллеги. Микрофончик, как мы уже договорились. Вы знаете, что это трансляция. Это канал YouTube. Это нам приедет. И представляйтесь. Андрей Никитин, сайт ю 16comua Сергей Станиславович, Юрий Вернедук высоко оценил дебют Михаличенко. Скажите, ваше оправдание оправдал молодой игрок или нет? Да, вообще любому футболисту не просто играть первую игру. Я благодарен я все делал, все силы отдал на поле, что-то получалось, что-то нет. Но я уверен, что у тех ребят, которые сейчас появляются в основном составе, которые работают в молодежной команде, есть стимулы. Это касается не только Богдана, это касается всех футболистов. кузов сегодня тоже мог оказаться на замене. Но я надеюсь, что они дальше будут расти и прогрессировать. Прошу. Сергей Станиславович, сегодня уже повернулся ЛЭЦ. А что с Микелем Голосом? Ну, к сожалению, Микель полетел на несколько дней в Италию на обследование, потому что та травма ахилла, которая у него была, не проходит, и он чувствует боль. Я надеюсь, что как можно быстрее он вернется в строй. В строй – это не такая серьезная травма, но нужно время. Надеюсь, он со следующей недели начнет работать будет. Больше за у вопрос. Александр Марчевский, нам там Сергей Александрович, вас в Донецким в финале разводят. Остается, скорее свой и На какого соперника это будет разводить легче? На сильный нефор или сам полуфинал должен настраивать ребята, не имеет значения какой соперник. Ведь Олимпик туда дошел, он прошел достаточно сильных соперников. Наверное, легче настраивать на небо, потому что это противостояние многих лет, и ребята при полных трибунах всегда отдаются с этой командой. И Олимпик, но надеюсь, придут болельщики и поддерживаются Олимпиком. Но разницы нет, важно пройти в финал и там бороться за кубок. Власне. Вадим Герасимович, «Центральний канал». Сергій Станіславович, чи вдалося вам вчора ввечері подивитися півфінальний матч Кубка Італії Фіорентина – Ювентус? Якщо так, то чи вразила якось, вас гра «Фіалу»? У мене поразила гра Ювентуса, звісно. Счут 3-0, і я думаю, що Ювентус перемоги заслужено. І давно, напевно, Фіорентина не грала з таким сильним соперником. Наверное, була... Прославленность при счете 2-1, имея преимущество, играя дома, наверное, отдали инициативу Ювентусу и не показали той игры, которую они показывают в последних играх. Но я уверен, этот счет и этот матч ни о чем не говорит. Это действительно информация для нас, для тренеров, чтобы мы донесли футболистам. И еще впереди одна игра с Наполи. И я думаю, что очень важно это Фиорентины, Обязательно ее просмотрим и подготовимся к этому сопернику. еще запитание. Ну, ладно, скажем, Дмитрий, Дмитрий Дмитриенко, Спорт Олимп. Скажите, вчера Ювентус играл два нападающих Матри и Марата. Выход Кравца и Теодорчика. Это попытка увидеть от вашей команды что-то такое? Ну, если вы заметили, когда вышел Кравец, то структура игры не поменялась. По-моему, он не играл второго нападающего. Если так играл Ювентус, а так, играл 3-0, это не значит, что мы срочно должен переходить на другую систему игры и обязательно играть его на подачу. Через три дня снова ласка, игра. Андрей Никитин, Леша, 15, Через три дня снова игра с Луганском. Эта команда будет уже настраиваться, скажем, имея опыт. Скажите, у вас заготовлены какие-то козыри, какие-то новости для этой команды? Или вы будете также продолжать играть по этим схемам, что есть мы. Я не знаю, что значит заготовленные новости. Но мы готовимся к каждой игре, анализируем соперника. Сегодня обязательно посмотрим сегодняшнюю игру, посмотрим, проанализируем и донесем до ребят те хорошие, то хорошее, что было в этой игре, и те слабые стороны, которые были у соперника, не только в этой игре, но и, наверное, в последних играх процентов в воскресенье будет совсем другая игра и совсем другой соперник. Мы все это понимаем, и нам нельзя очки терять ни, ни в каких играх, ни в Лиге Европы, ни в чемпионате Украины. Мы понимаем, готовимся. И по какой схеме будем играть, вы посмотрите в воскресенье. Прошу еще запитание. Всех наступающим и всех с наступающими пасхальными святами и, святам, и...